что состоялась первая моя поездка. Значит, как это происходит? Приехал до меня инструктор Сергей. У него, значит, машина Toyota Camry. Что мне понравилось, что кругом наклейки. Что за рулем сидит ученик. Кажу, мне это самое важное. Сейчас я поправлю прическу, чтобы потом вас не нервировать. Чтобы люди, короче, не ну, знали это что их ждет впереди. Сейчас. Забыла сказать, сейчас монтирую, думаю, что вы будете спрашивать. Машина специально оборудована. Инструктор сидит на пассажирском сиденье, и у него есть педаль тормоза. Поэтому, может быть, поэтому я и не боялась, что я знала в нужную минуту, в секунду, вин при тормозе. Ну, что я не делал, конечно, когда это, ну, там были такие моменты, да я гнала, надо было там с горки, ну, так я, короче. У него есть контроль над моим управлением. Сначала мы покатались тут, ну возле нашего дома, по нашему жилому комплексу. И он каже, ты нормально ездишь? Поехали на центральную дорогу. Мне говорю, я, я боюсь. Поехали. что, я выехала на центральную дорогу, я ехала она кашет. Я еду и ржу. Говорю, она еда. <laughs> Сергей, Сергей, я первый раз бачу такую женщину, которая, ну, ржа и шутит. Ну, она вообще не была никакого напряга. Не, у меня есть проблема. Я почему-то, тяне... я не могу середину дороги держать. Постоянно руль, та на брадіру не їде, не їдь. А я знаю, я настолько как то їду, я розглядаю машину. Ні, може мені плохо. Кажу: от тоді площадка, магазини розглядаю. ну как то я не знаю. Я очень класно заїхала. І повороти, світофори, все, що на попадя. Ми так далеко заїхали. Ну, для меня это очень далеко, там, аж до Халфуца, это далеко. Потом мы это, нашли такую, ну, какое-то парковочное место, там было не дуже много машин, он переставлял такие, э, ну, конусы оранжевые, как он называется. И я вот, это параллельная парковка, сдать назад 90 градусов. Прикиньте, и он говорит, тебе надо вставать уже в очередь, сдавать, ну, чтобы получить права. А говорю, ты что вообще, еще, что? Не, ну мы на вы. Я говорю, вы что вообще? Мне надо еще Ну, ты научишься. Говорит, я, ну, я вижу, тебе надо еще, ну, 3-4 максимум урока. Ну, я говорю, во мне так никто не уверен, как инструктор Сергей. Он говорит, для первого раза ты вообще, говорю, очень чудово. Я действительно, я вижу по себе, мне, мне не страшно зовсім геть. Я уверена, поворачиваю, выполняю все, что он А сдавать, я говорит, он советует с ним тоже. Там разрешается, чтобы инструктор сидел возле тебя, ну, так как я не англомовна. Там якобы впереди стоит такая видеокамера, что там, че громко говорить, или кто-то тебе говорит, что ты должна делать, там ехать право повернуть налево, направо, там ну там сдать назад, вот. И разрешается, чтобы садив в инструктор, я так не сделаю. Она говорит, что тут за три недели надо, ну очередь большая, чтобы сдать на правом за три недели, и я мол должна уже записаться. Сейчас начну сейчас раз, размусоливать. Ну, короче, пока еще ничего, все, нормально у меня. И послезавтра у меня второй урок. А, я уже казала, будет опять спрашивать. Два часа стоит 120 долларов. И вас инструктор Сергей, кому нужен, обращайтесь, научи ездить. Мне дала своего инструктора телефон Алена, моя подписчица, спасибо. Вот. Ну, как сарафаном радио, да, скажем. Кому нужен, пожалуйста. Очень классный мужчина, с юмором. И как-то он так уверенно с собой вселяем шуточками своими. Короче, нормально все. завтра еще один урок. И, в общем, потрошку-потрошку. По вот, что хотела сказать. Поясница моя, девочка, не проходит. Габриэль что-то с меня, короче, поломал. Ну, она пройдешь, наверное. Там ничего не хрустнуло ничего как бы не поломалось. Что это может быть? Нерв защит... Не знаю, что. Будет поясница. Вы спрашиваете, Валя, дай сайт у той, что Стивен нашел, что салу это привезут додому. Подождите. Мы закажем, подивлюся. Ну, это во-первых. А во-вторых, он не показал, что там за сало. И там одна из них, я не знаю, Якоби воно українське, ну, видно, що воно українське, да? а я навіть не вникала, ж. А Автори було соломка. Всі його бачили, хто в Америці живе, всі його бачили по магазинам, по європейським, по всяким там. Я колись його купила, була в Лас-Вегасі, в азіатському магазині, в азіатському маркеті. Було відео, щоб казала, що вказало, що соломка, українська сола, я його взяла, ну, ганяння. Если это такие сайты, там опять нам провезут это, то что, то на что оно вам надо? Если там хорошее сало, то я, конечно же, я покажу, расскажу, что. Вот. Сегодня на вечер бургеры на гриле, без всяких соусов, просто булочка, котлетка и еще сверху буду кусочек сыра. Без соуса всяких. Нормальная еда. Мне так нравится, же наконец-то до людей доходы. Что нема вредной еды. Ну, все в миру, оно все нормально. Не надо это... Сахар вред, соль вред, то яйца были вред, потом сало вред, потом оно выясняется, оно не вред, оно полезно. Наконец-то люди прозревают. Вся еда полезная. В меру. Не, ну понятно, что в пределах разумного и многие надо. Что стила казать, забыла. А котлетки просил их сейчас купляем в пабликсе. Вот такие котлетки в упаковочке. Четыре штуки. Я две уже заморозила. А две сегодня мы с бургерами сделаем. Вот такие вот все купляем. Очень классные. Понравились. Третій раз берем. Завтра все одно піду в спортзал. Уже три місяці, як я ходжу в спортзал. Ну, Почти Нема ще три, ну три. Песни було, я нічого не буду робити такого. Я зрозумів буду... кардіо. Бо цей Габріель вже переживає. Він зі мною займається і займається. Кожен місяць він робить заміри. Міряє мене і зважує. У мене нічого не міняється. А він, мабуть, там, якийсь ну, рейтинг или, там, чи там відчитуються вони кому-то, чи що. Він почав переживати, він каже. Это, тебе треба три рази в неділю ходити. Інтенсивні. Давай то, щоб я ну, хочу, щоб якісь результати були. А в Валі їх нема. Буваля, що? Буваля, любе бургери. Виноград, кстати, очень калорійний. Ну, я специально взяла, щоб трошки з'їсти, щоб з него теж витащить свої вітамінки. Всім одну гроночку, достаточно. Все, покажу бургера. Ось вот так день пройшов. Питання є. Питання нема. Ди. Що ти хочеш? Что ти хочеш маленький? Ждем. Маленький чувак. Маленький чувак. Сейчас стивен, в мире и... Сколько там? 400. Щедрость. Я, все. Хорошо. Это сторона. Ага. Больше. Против этой стороны. Около 100 градусов больше. Да, да. Вот эта сторона больше. Так сюда давай, Брэд. Я, я, я. No. А да? Да. leave that on a little more? No. How are you doing? Choo -choo. Da. Choo -choo. To me, that's perfect. Da. And that's done. oh uh -huh. it's me <laughs> i think the mice have been at the cheese Американ. И вот такий бургер. Симпл. Пустой бургер. Ну, естественно. А, и цветочки, конечно же, от Стивена. Кетчуп. И Денчик тоже идет кушать. Вся семья в сборе. Стивен сказал, покажи, что это тут мясо прожарено перфект. Угу. Да, все. Вот.